Встретив этот магазин чемоданов у китайцев, я был в шоке. Теперь не нужно переплачивать за громоздкие и постоянно царапающие чемоданы. Ведь теперь за счет новейшего мягкого пластика корпус выдерживает острый топор, сильнейший удар кувалдой и даже сверление дрелью. Ну а самое удивительное, он обладает технологией гармошки, которая позволит вам сэкономить место, положив чемодан в обычную полочку. При этом его вместительности обзавидуется любой популярный производитель. Поэтому артикул на находку по вкусной цене с полным обзором смотри по ссылке в описании профиля.